Бессменный руководитель группы, обладатель муниципальной премии городского главы Елена Викторовна Апарина. Добрый вечер всем. Мне прежде всего хочется сказать большое спасибо всем исполнителям, музыкантам, вокалистам, танцорам, ведущим и всем вам, дорогие зрители, за то, что вы нас любите, к нам ходите, за то, что вы нас терпите, цените, обожаете, критикуете. Это тоже всегда полезно и приятно. А также я хочу сказать большое спасибо правкому, администрации нашего вуза. Кто этот мужик правкома, уже все поняли. Мне очень хочется, чтобы на эту сцену вместе со мной вышел наш директор Анатолий Федорович, Наталья Алексеевна, наша душа, которая вдохновляет нас, двигает, заставляет стремиться, влюбляет и так далее. Наталья Алексеевна, поднимитесь, пожалуйста, к нам. Нам очень хочется, чтобы вы к нам... Конечно. Давайте ее дружно попросим. Петр Леонидович, директор. Где наш замечательный правком, он мужик? Нет, его, ну ладно. Ему расскажет о нас. Дорогие друзья, вот иногда смотришь концерт, и возникает такое желание, чтобы то, что ты видишь, не заканчивалось никогда. Вот сегодня у меня было такое желание, потому что наши замечательные артисты подарили сегодня нам такой классный, такой стильный. Я даже не знаю, ну, концерт, наверное, было бы очень просто. Целое музыкальное шоу. И мы, конечно же, вместе с вами. Давайте им громко поаплодируем и скажем большое спасибо, ребята. Ну и, конечно же, в первую очередь, самое огромное спасибо хочется сказать нашим двум замечательным руководителям, благодаря усилиям которых и стало реальностью то, что вы сегодня увидели. Это, конечно же, наша любимая, я не побоюсь сказать этого слова, душа этого концерта, Елена Викторовна Апарина. Удачи! Больших творческих успехов! Ну и сегодня так скромно на втором плане находился музыкальный руководитель сегодняшнего концерта, организатор, будем говорить, сегодняшнего шоу, наш руководитель Дмитрий Синицын. Дима, спасибо. Было бы несправедливо не сказать спасибо звукооператорам, а также осветителям. Дорогие друзья, мне сегодня даже сложно представить, что еще 2 года назад ничего этого не было. Но благодаря усилиям, в первую очередь, нашего главного режиссера Натальи Алексеевны Холодовой, ректор пошел к нам вернее, навстречу и ввел дополнительные единицы тех руководителей и аккомпаниаторов, которые вот спустя 2 года, вчера и сегодня, показывали вам это замечательное шоу вместе со своими участниками. Давайте поаплодируем нашему замечательному ректору Леониду Леонидовичу Авашнянскому. И разрешите мне пригласить на эту сцену хореографа Елена Бондаренко, которая в течение этого месяца жила с нами здесь, в этом замечательном вузе, в этом здании. С нами радовалась, с нами огорчалась, нас ругала, нас критиковала.
сегодняшним концертом мы заканчиваем огромную программу 2010-2011 учебного года. 6-й наш музыкальный фестиваль «Звездная планета Политех». И завтра в этом же зале в 18:30 состоится гала-концерт нашего фестиваля. И я думаю, вы будете первыми зрителями, которые, конечно, захотят прийти к нам на завтрашний праздник. Ну, и что нужно сказать? Еще раз большое спасибо. И, родные мои, мы не говорим, вернее, мы не прощаемся с нашими зрителями. Мы говорим вам до свидания, до новых встреч, до завтра.